Зизи опять пытается купаться в поилке Тихона. Тут я ему водичку принесла теплую. И не хочет. Уже ту себе наметил. Зизи полностью хищника игнорирует. Посмотри, что Зизи вытворяет. Тихон смутился и ушел. Зизи, я тебе теплую водичку поставила, ты холодной купаешься. Тишка, ты не знаешь, что делать? Довольный такой. Целый день в клетке сидели. Сейчас я их вечером выпустила. Хищник вообще интерес потерял. Там крылья сушат уже. Все. Накупался. Это птенец голубя, подрос уже. Ну, такой очень боевой. Всех расталкивает и бежит первый. Чтобы покушать. Вот он.